Бачили, Бачили? руски навіть не испугались. Нормально ми їх так приучили, і це добре. Такими вони мені більше подобаються. І тепер, же, ну, що на мене случиться, що на мене нам хто не дай. Вони взагалі не отреагують, либо ну, таке, аби було для годиться, так що хто там що від нас ще приникав, може сумнівається. Давайте, ви німайте, не сумнівайтесь. Русские уже вполне готовы принимать всю эту красоту на свои головы. Трамп заявил, что почти принял решение о поставках ракет «Тамагавк» в Украине. Решение о поставках Украине дальнобойных крылатых ракет «Тамагавк» почти принято, заявил президент США Дональд Трамп. Да, я почти принял решение, в значительной степени, если подумать, сказал глава Белого дома во время общения с журналистами. Если подумать, это же для Трампа, где подумать, да, потому давайте я, наверное, переведу вам сейчас с трамповского на человеческий. Значит, почти принял, це еще не принял. І не факт, що взагалі коли то прийме, а якщо і прийме, не факт, що ми його коли то получимо, а навіть якщо ми його і отримаємо, то ну, не факт, що воно не буде точно таким же поламатим, як оті їхні знамениті Абрамси за які Ну, Тільки Я зараз не розумію, кому я от це все об'ясняю. Російським це, наприклад, вже не треба. Русских ми видрес вже так, що для них от це все вже почти звершившийся факт. Решение принято. Куда в России могут долететь американские ракеты «Тамагавк»? Да подожди, еще никто никуда не летит. Трамп еще только пытается что-то там где думать в этом направлении. А те уже готовы все принимать. Какие-то там линии рисуют, все. Не, ну, ну хорошо. Хорошо, если вам так кортить, Кажите сами, куда мы вас там будем крыть, по сами шо. Москва под ударом. 200 американских ракет накроют Россию вплоть до Урала. По, -по, -по, подожди, а, ну, это обязательно в таком порядке должно происходить? А мы ну, можем там на что-то повлиять, ну, там, поменять направление или там, сконцентрировать удар на каком-то другом объекте? Ну, я так понимаю, что нет. Судя по настрою русской прессы, там уже все решено без нас. Тамагавки для Киева. США и Нидерланды договорились о поставке 200 крылатых ракет. Теперь главный вопрос, кто и по каким целям будет их применять? А это такой сейчас вопрос. Бо ну ми якраз у вас хотіли спитати, ну як то так вийшло, не знаю, що ви в цьому питанні більш інформовані більш компетентні, ніж ми, навіть більш оптимістичні. Бо я чесно вам признаюсь, мені от дні читати русську пресу, а, ну, більш приємно, ніж нашу. Бо наші такі сидять, ну такі, ну та ми не знаємо. Може бути, ну може не бути. А ви руска, і ми їх криємо уже з всіх сторон. Получив ракеты «Тамагавк», Украина сможет наносить ракетные удары по 60 регионам России. Американские ракеты «Тамагавк» в случае их передачи Киеву смогут долетать до Тюмени на востоке и до Мурманска и Архангельска на севере. Всего в зоне поражения окажутся около 60 регионов европейской части России на Урале и в Сибири. В их числе Москва, Московская область, Санкт-Петербург и Ленинградская область. Читаешь, душа радуется. А вот вам список регионов, пожалуйста. Давайте, мы ждем, начинайте. Все. А, ну, раз вы и так уже делаете всю нашу работу, ну, можете по старой дружбе, может, вы и списочек объектов нам таких конкретных накидаете, да, чтобы просто силы кнопочку нажали, а дальше все, как вы решили. Мы от себя, я обещаю, мы ничего даже черкать и исправлять там не будем. Если Украине передадут ракеты «Тамагавк», то в радиусе их действия окажется до 2000 военных и промышленных объектов РФ. Среди них производство шахедов Елабуге и авиабаза стратегических бомбардировщиков в Энгельсе, сообщает Американский институт изучения войны. По его оценке, в радиусе «Тамагавк» минимальной комплектации 1600 километров находится не менее 1655 военных объектов на территории РФ. В пределах версии ракеты на 2500 километров 1945 объектов. А ну, сильно Борзо буду вас попросить, вот возле каждого Об'єкт в правої колоночки ну, таку вот точну геолокацію прописати, щоб там, якщо стоїть, наприклад, три сараї, да, щоб ми знали, чітко по якому бит, щоб не промазали. Бо, ну, я так розумію, всі вже все вишили. Всі, крім, ну, крім того, хто і ще думає, чи, чи буде він це все нам взагалі давати. Трамп отметил, что перед началом поставок он хочет выяснить, каким образом будут использованы ракеты и куда украинские силы собираются их направлять. При этом президент подчеркнул, что он не хочет эскалации войны между Россией и Украиной. А кто им сказал, что то для войны? Здрасте! Да ну, нет, сейчас, Колян, смотри, если тебе вдруг позвонят с незнакомого номера, и на чистом американском языке начнут спрашивать, зачем тебе там что-то, не важно что. Да? просто скажи, що нам забор нічим підперти, що, ну, що дуже треба. А ви, Зольда Філіпповна, скажете, що якраз капусту тільки токо квасить, поставили, вам її чимось зверху треба придавити. Да? Ну, я не, ну, не знаю, що Трампу ще можна предложити, за чим воно нам. А Я так розумію, в нього своїх версій взагалі навіть приблизно ніяких немає. Да? Тому єдине, що можу предложити, Дональде Фредовичу. Ну, харе вот это делать вид, что вы там пытаетесь что-то думать, да? Просто почитайте русскую прессу, там все ваши дальнейшие шаги уже детально расписаны. США уже приняли решение дать Украине томагавки и ждут удобного момента для передачи. Прибыли инструктора, шпион. Соединенные Штаты помогут Украине корректировать огонь вглубь России ракетами томагавк. Об этом сообщают инсайдеры телеграм-канала «Шпион» в СВР. Согласно их информации, американцы уже отправили на Украину группы инструкторов, которые готовят расчеты к работе с новым оружием. Хотя самих ракет на украинской территории пока не замечено. Так а шпионы эти, у нас уже где-то замечены? Или нам еще ходить шукать, где они у нас тут лазят? А? Вы, вот давайте так. Вы уже если взялись все это организовывать, да, организуйте, пожалуйста, так, чтобы мы туда никуда не лизли и чтобы там сейчас случайно ничего не поломали. Трамп начал передачу ВСУ данных со спутников для ударов вглубь России. Украина продолжает надеяться, что США удовлетворят ее запрос и предоставят Киеву ракеты «Тамагавк» для ударов по России. При этом западные СМИ, ссылаясь на высокопоставленные источники, сомневаются, что эта идея будет реализована. Украинский диктатор Владимир Зеленский считает, что скоро Украина начнет бить по России американскими ракетами. При этом и Рейтер, и The Wall Street Journal, ссылаясь на свои источники, утверждают, что Вашингтон дал добро на предоставление Украине разведданных для ударов большей дальности по объектам энергетической инфраструктуры в России. Не, ну если Трамп уже что-то нам даже передает, то для чего-то же он все это вообще делает? Ну смысл нам в всем сомневаться. Все в работе вроде. Ну русские приготовили конкретный список объектов, куда они в первую очередь прилетов ждут. Нам остается только... Хотя при чем тут мы? Ну что нам вообще туда листы? Все так хорошо иде, что... Ну вы можете их там между собой там, как-то, ну вот это все порешать и поснимать все общие вопросы. США помогут украинским дронам обходить российскую ПВО для ударов по энергетической инфраструктуре. Financial Times. Трамп уже поручил ведомствам готовиться к такому обмену разведданными. Я так чувствую, Колян, что мы с тобой можем сейчас под шумок тихенько демобилизироваться, и чего никто не заметит. Он, вот, Трамп уже так разошелся. Скоро сам приедет сюда воевать, а русские с той стороны будут каждое ее действие корректировать. Ну а им-то что? Ну они никакой опасности для себя в всем этом не бачать. Путин. Поставки Киеву Тамагавк никак не изменят ситуацию на поле боя. При этом президент РФ назвал Тамагавк мощным оружием. Ну и прекрасно. Вот, вот этому спикеру, который только что выступал, ему надо в торговле работать. Он так качественно, красиво товар прорекламировал. Да, тут же сам себя убедил, что ему от него хуже не будет. Что это ничего не поменяет, что... Ну хорошо. Убедил. Да, я так понимаю, с вашей стороны будет просто меньше истерик. Да, ну что там подумаешь, там, ну минус один завод мопедов, может, ну в лучшем случае минус одна Москва. Кому то будет хуже? Трампу? Кремль еще раз предупредил Трампа. Поставки Тамага в Киеву будут серьезной эскалацией. Поставки крылатых ракет Тамага в Киеву будут серьезным витком эскалации, поскольку они могут нести ядерные боеголовки. Об этом сегодня, 7 октября, заявил пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков. А вы, я так смотрю, в Кремле так и не забыли эту привычку ну, время от времени между собой хотя бы общаться? Ну что ж вы каждый вообще в свою сторону одеяло тянете? Один говорит, что ничего не поменяет, другой говорит, что поменяет все. Но вы все Делайте одно общее хорошее дело. Вы еще больше рекл... рекламируете этот товар. Я когда почув про ядерные боеголовки, все, убедили, берем. Да, и с самыми поставками, кстати говоря, можете не спешить. Там по России уже так все бахает, что такое ощущение, что первые ракеты туда сами прилетели панические продажи. Российские акции рухнули рекордно с сентября 2022 года после заявления МИДа о разрушении отношений с США. Российский рынок акций отреагировал сильнейшим за три года падением на резкие заявления МИДа, который дал понять, что надежды на окончание войны в Украине практически сошли на нет. И это еще никто никуда не стрелял, никто никому еще ничего не давал, даже не пообещал. А они уже сидят и, и там самострелами каким-то занимаются. И вот эти попытки себя укокошить, они зачем-то по инерции пытаются списать на нас. Да при чем тут мы вообще? Мирошник, Киев будет использовать Томагавк для ударов по гражданским. Киев планирует использовать ракеты Томагавк для ударов по мирному населению. Об этом заявил посол Министерства иностранных дел России по особым поручениям по преступлениям украинского режима Радион Мирошник в своем телеграм-канале. А вам откуда знать, что мы там вообще планируем? Не, ну, ну хорошо. Ну, если вы так хотите, ну, нехай будет по-вашему. Ми з вами навіть спорити не будемо. Самі своїх гражданських і пугайте. Ви замітили, що ми в цю історію поки взагалі ніяк навіть не участвуємо. Вони, як то самі одне одному, якісь удари наносять, наша задача проста: не лізти під гарячу руку і просто не мішати. Зюганов. И езуит Трамп принял решение по томогавкам именно в день рождения Путина. Совершенно не случайно и провокационно, что президент США Дональд Трамп заговорил о томогавках для Украины именно сегодня. Об этом с трибуны Госдумы заявил лидер КПРФ Геннадий Зюганов. Вот у меня такие ощущения, что ему же действительно туда что-то прилетело. Но если их главный коммунист обвиняет Трампа в вероотступничестве. Если так пойдет и дальше, он завтра патриарха Кирилла на портком вызову и скажет, портбилет на стол положить. Но самое главное, что вот этот весь шум, он хороший. Хотя этих ракет, я думаю, у нас как не было, так и не будет. Но это все отвлекает от других ракет, чтобы пока про эти та поля, а они куда-то что-то летят, летят. А это так, это обманка. Украина начала использовать ракеты «Фламинго» для ударов вглубь России. Экономист. Украина уже использует ракеты Фламинго для ударов вглубь России. Они значительно быстрее беспилотников, летают всего в 50 метрах над землей, имеют дальность более 3000 километров и обладают огромной мощностью, говорится в статье. Они тут про козу помните? Да, когда там заводишь козу, тебе вонь, срач, бардак, все, фу, убираешь козу, все прекрасно. Это про то, что ты остался при своих. Так вот тамагавки, это коза. Поки нам їх там дадуть, якщо взагалі дадуть, то вони до наших фламінгів і нептунів так привикнуть, що вже перестануть розлічати, що по ним взагалі прилітає. А, а, а тоді давайте і томагавки. Та